Сейчас я буду заливать очередной свой шедевр в силиконовую форму. А ты ставь лайк и подпишись обязательно, не шпионь. Заодно я знаю, что ты будешь смотреть мою идею, и, возможно, ты ее будешь применять себе. Тебе ничего не стоит просто поставить лайк за просмотр, потому что в этом видео много лет моего труда и обучения. Ставь лайк, подпишись, возможно, когда-либо ты обратишься ко мне за советом, за рекомендацией, а я тебе в этом помогу. И ты обогатишься. Так что смотрим, сейчас я буду заливать. Вот я сейчас буду заливать в эту форму свой состав. Я его подколеровала. У меня будет слегка таким вот с красноватым кирпичным оттенком. И если вы обратите вниз, это внимание, да, придерживать, потому что я так работаю, все прыгнет везде. Я сюда уложила вниз, как вы видите, вот такую армирующую часть. Сейчас, секундочку, мне не очень нравится, что здесь чуть-чуть нападало. Вот. В центре вот такую штуку ставлю. Для чего? Для того, чтобы потом, когда мы будем фиксировать уже на стенку, то вот из центра здесь выходит такая маленькая арматура. Она нам потом послужит, кстати, креплением. Мы будем крепить эту проволочку. Застывает вот мое изделие, и эта штука, проволочка, остается внутри. Что, собственно, упрощает процесс фиксации на стене, либо на каркасе всего изделия. Вот какую фишечку я придумала. Лайфхак такой. Лайфхак. Вот заливаем. Мне немножечко не совсем хватает вот этого состава смеси, придется доливать. Из-за того, что придется доливать, может измениться оттенок. Поэтому, когда изначально будете заливать большую форму, рассчитывайте так, чтобы литьевой смеси, вот этой литьевой, у вас было достаточно. Иначе это повлияет на финиш, на все изделие. Но так как это тестовый образец, я тестирую колеровку, вот, то у меня, даже если чуть-чуть оттенок меняется, ничего страшного. Это будет только на нижней части, она будет незаметна. На нижней части изразца. Вот. Вот так.